Всем привет! У нас сегодня распаковка. Сейчас себе такого краску пульт. Так, потужность на 600 ватт. Объем резервуара 800 мл. Продуктивность 800 мл. Ну, ладно, Не знаю, что это, сливочка, наверное. Пульт. Ось такий. розетка. Саме дешевий. Але так як в мене компресора немає, то на перше время піде і це. Це колба під краску. Це походу регулювання факілу. Конструкция, то есть копка, щеточку, наверное, чисто эти насадки. я не знаю, честно говоря. Так, ну потом. Попробуем, Вообще працює чи Сейчас so, я тебе пора замоллю.